1, 2, 3, ГУЛЕРА! Шла корова по дороге, а Выконали до строка в улевке пятилетку Ехал на ровере, кукушек пустило está prepa Сталкою малою, війно я на тебе обращав, а як прийшов із армії додому, тебе побачив і на добу впав ти розпілає спокоєння на городі, я від кохання чисто звалював, я за тобою Їздив на мобеді, Неоднократно однократов повне твій лабов. Децішина Миколи, тише й зі мною танцювать пішла, і тут мені повіла откров'єно, вже влюблена без коровайного Петра. І я напився і пішов до клюбу. Він цегло я, побивши ліхтари, по дві ста частині другій. Народний суд, два роки дав мені Человек танцующий вот там вот с правой стороны, я бы хотела его видеть вот здесь вот. Здесь было бы намного интереснее. А он вальяжно едет без пива. Хватит бухать, ребята. Бухать будем, мы бухали до, будем бухать после. Сейчас мы делаем другие вещи. Мы развлекаемся, тусуемся, танцуем и все остальное. Газуем, газуем! Первый пошел называется. Если желающая облизать спину этой барышни, было бы просто замечательно. Покажи спинку, дорогая. Покажи, покажи. Всем, всем покажи, не мне. Так, Сигель, спокойно, спокойно. Так, пошла рука. All oh, we we are, we are Ну, ну зал у нас не зал двух барышень. вот бар ну если ты на двух барышнях ты потом меня будешь бить две барышни пожалуйста. давай сюда самая крутая грудь сегодня не знаю посмотрим что будет вечером доживешь ли ты до этого до этого момента так вот одна грудь стоит давайте мне вторую грудь сюда э, вторую барышню барышня еще есть барышни здесь так а барышень нет у нас одни мужики так, давай, иди сюда, иди сюда. Смайл, смайл. Кам. Вот тут становись, пожалуйста. Так, э, отъедь напротив барышни. стань. Мужчина на спорте в белой футболке. Эй! Мужчина на спорте. Вот туда, вот напротив барышни с большой грудью. Стань, пожалуйста, вот там вот, с той стороны. Повернись к мужчине к груди, чтобы он видел цель. Нет, сюда ехать не надо, назад, отъедь вот назад. Вот просто напротив нее встань. Назад, а вот на, на уровне своего соперника остановись. Помогите мужчине на спорте. становится на место, я рассказываю такую тему. Есть такое выражение, что ожидание кайфа лучше самого кайфа. Да, так вот, я сейчас предлагаю нашим самым быстрым, самым шустрым, но ну, я их называю пчелой. Потому что, блин, блин, не видно, кто поехал, зачем поехал. Но очень быстро было, да? Вот сейчас вот мы... Красота неописуемая. Я молчу, ребята. Я просто, я просто ухожу и тухну. А тут вообще супер. Значит, смотрите, ребята, сейчас вы, те, которые привыкли ездить, там, не знаю, 200, 250, 300, я не знаю, можно ли на мотоцикле ездить. Значит, кто из вас медленнее доедет до вот этих красот? Не стреляйте на меня глазами, вы сами сюда выехали. Итак, нам мастер дает, дает Рамштанчик, а мы поехали, кто медленнее Is it should Слетел один, слетел. Так, э, ну, что я могу сказать? То, что... Да. Ну, понятно, что матерый чел. Моторы.